скажите мне ну вот за год батальоны наши добровольческие украинские какую роль сыграли батальоны в данном случае так как украинская армия разрушалась в последние 20 лет сыграли ключевую роль сегодня в том что украинская государственность существует потому что было после скажем так Майдана майдана у россии была масса возможностей уничтожить государственность. Благодаря вот Донбасс этой силе. То полностью оккупировать, да? да. То есть, да, да, полностью оккупировать то, что свойственно России. Я думаю, эти батальоны сыграли эту ключевую роль. Не надо забывать это тем людям, которые это сделали. Есть, конечно, исключения и в батальонах, и в людях. Люди иногда вели себя неправильно, но это отдельный случай. А От это всегда бывает, и везде. Да, ну, конечно, В это побочный конфликте. эффект да. войны. Так что... это даже обычного конфликта уличного, да? Единственное, что здесь мне не нравилось с самого начала. Не было никакой коммуникации между батальонами. Это самая важная составляющая часть войны. Если они друг с другом, грубо говоря, примитивно говоря, не дружат, они не могут содействовать. С самого начала и я сам пытался помирить очень много батальонов друг между другом, потому что эти разговоры и эта координация обязательно должна быть. Мы уже более полугода слышим о том, что мы стали сильнее, мы стали профессиональнее, у нас с мертвой точки сдвинулось обеспечение, вооружение, все остальное. Украина, как боевая единица, стала лучше за последние, ну хотя бы полгода с прошлого лета или нет? Украина стала намного лучше. Украинцы научились воевать, и исходя из того, что очень долго украинская армия разваливалась, сейчас она консолидируется. Надо наладить кон контакт между вот этими единицами, батальонами, и я думаю, с хорошей координацией мы очень-очень быстро выиграем войну.